Апрель, май, о, июнь. Еще мы месяц пошли. Скоро 7 месяцев будет. И они приходят и говорят, что разобрать баррикаду. А когда там ничего еще не, То, что обещали, ничего не изготовили. Мы когда отдали КМДА, нам пообещали, что подведут воду, поставят биотуалеты. Начнется финансирование, продукты будут. Нам ничего не сделали. И теперь нам опять начинают обещать золотые огни. Вот сейчас я увидел, что стоят, сзади стоит баррикада с бетоном. Теперь я могу точно ее разобрать, потому что я и баррикада. Тут есть таксисты, которые постоянно у нас стоят. Если меня день-два не увидели, они говорят, батя, где ты был? Я говорю, отдыхать И Говорят, мы просто не представляем эту баррикаду без тебя. Я понимаю, что надо культурно, чтобы было. Мы ее культурим. Приедет сейчас мусоровоз, мы аккуратненько все это убираем сами. А... Я увидел то, что они пообещали бетон поставить. Все, теперь, я, как говорится, более-менее на 60% спокоен. Дальше не знаю. А что еще обещали? Ну, обещали много чего, только -то выполняют мало. Было, было такое заявление, что все воевавшие иностранцы на стороне Майдана, если победим, мы вам выдадим паспорта украинские. Я сам белорус. Мой позывной здесь на баррикаде был Тарас Бульден. Мы победили. Я прошел три круга ада. Грушевского, Мариинский парк, а третий круг это менты, которые меня пинают, как не знаю кого. Или они хотят, чтобы я им в карман что-то положил, но в карман я не положу только из-за того, что я воевал за это, чтобы не было взято. И меня постоянно отправляют за этого паспорта в Беларусь. В Беларуси я могу получить лет 15. Я как был, так и есть. Старики, майдановцы, меня все знают. Поэтому, Когда сдали. Нам нынешний мэр пообещал золотые горы выполнить. А какие самые? Ну, какие? Поставить белые туалеты. Извини, я сейчас, мы уже смеемся. В туалет ходим через всю Украину. То бишь, с запада на восток. Уже это идет просто смех. Поблизости у нас туалетов нет. Это возле то просто пилок. Воду тоже самое. Если хочешь взять, значит, иди опять же туда. Стилки. продуктов только выдают нам хлеб Ну слава богу работают еще столовые плюс идет небольшая домашняя поддержка выживает если я не знаю я просто уже разочаровался в нашем правительстве и особенно в этих нардепов что я им не верю есть такая пословица, нельзя новое вино лить старые меха. У нас получается, что и меха старые, и вино старое. И меха начинают подорядываться. Поэтому эта баррикада будет стоять до той поры, ну не старая, мы старую, конечно, уберем, чтобы уже культурно было, но новая баррикада будет стоять до той поры, покуда она не выполнит все требования. Покуда эта шушера, которая даже разговаривать с нами не хочет, когда идут туда в свою палату, они вообще никто не хотят разговаривать. Я уже много раз был возле, как она это называется, где нардепы заседают. Верховная да, Рада? В Верховной Рады. Уже не раз туда ходил. Со всех, которые туда прошлись или вышли, один только Бабенко остановился и разговаривал с нами. Коммунисты то вообще смеются, блядь. Регионалы морду клином делают, блядь. И я без понятия, я не знаю. Баррикадой были стоять. Тут остались все пацаны, которые не то что они говорят, что тут бомжи, блядь, алкоголики, бомжи. Тут остались и те, которые... которым терять нечего, которые хотят добиться правды, которые в начале стояли и в конце стояли. С которыми я прошел и грушу, прошел, и маринку прошел. Холод и голод. И, и разочарование, и радость. Все это пройдет.